Вашої уваги склад команди Олімпік Донецький. Номер Максим Драченко під 17 номером грає Олександр Волков, 23 номер Шериф Іса. Yeah. Uh -huh. Смотри, смотри, смотри! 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 Ovo je za odlazak Thank you. Матч заканчивается с рахунком 2-1 на користь команды Динама 2. День победы победа. Хорошо всех. И с праздником Диму с 20-летием хлебаса. Так что здорово шеловая группа помогла. А по игре. Результат позитивный для нашей команды, но все-таки реализация моментов оставляет желать лучше. Конечно, концовка, где-то нам в концовке и повезло, но все равно по игре самой, по отношению, по желанию, я говорю, что ребята играют в футбол, пытаются играть в футбол и с контролем мяча, и с быстрым переходом из обороны в атаку, также быстро стараются перестраиваться, так что я думаю, что все у них получится. Может быть, где-то до минуты 20 была какая-то нервозность, пропустили первый мяч, но потом взяли игру под свой контроль где-то, и мяч контролировался хорошо. И, как показал итог, то нет. Ну, открытый футбол пошел, такая команда раскрылась. Но ну, я говорю, что вот мы вот в таких ситуациях, если бы мы еще реализовывали, то я думаю, что и концовка была бы намного спокойнее. Вот. Ну, где-то и везение было и на нашей стороне в концовке матча. Но я же говорю, что до этого можно было не доводить. Можно было спокойнее до... доигрывать эту игру и реализуемые свои моменты.